Доброго времени суток, с вами компания Coffee People и сегодня мы представляем вашему вниманию новую суперкомпактную машинку PrimaDonna XX Deluxe конкретнее 36.365M Собственно, начну с двух самых uh, отличительных ее моментов Это первое, великолепная нержавейка, которая не оставляет пальцев, не тускнеет, очень дорогое покрытие, корпус вообще полностью выполнен из нержавейки, и бока, абсолютно все части кофемашинки Ну и второе, как по мне, революционное, в принципе, достижение компании DeLonghi, это ее суперкомпактные размеры. В отличие от всех других конкурентов, ее ширина всего лишь 19,5 см. В принципе, никто не мог ничего подобного сделать до этого. сделали они это за счет того, что бычок для воды, в отличие от всех остальных, находится не сбоку и вытягивается на себя, а находится сзади. Он очень удобно, очень легко снимается. Емкость они не меняли 1,8 литров. То есть, в принципе, все осталось в лучших традициях, плюс размеры. А теперь, собственно, я расскажу немножко о, его, о ее возможностях. Очень удобно как мне правильно. Немножко попозже мы покажем. Но я расскажу. Подогрев чашечки наконец-то включается не через меню, как у всех остальных моделек, а отдельной кнопкой на верхнем торце панели управления. Это очень удобно. Вы можете его включить когда угодно, выключить когда угодно. В этом плане большие умнички, опять-таки. По менюшке и по управлению они абсолютно ничего не меняли, то есть как всегда сенсорная кнопка выбора количества воды, сенсорная кнопка, кнопка выбора крепости кофе, одна-две чашки это по стандарту. Все кофейно-молочные напитки, опять-таки, на панели управления. Это кофе-лате, капучино, латте-макьято. Плюс, как всегда, есть милк меню Это очень удобно, потому что, в принципе, там вы можете программировать абсолютно все параметры ваших кофейно-молочных напитков. По управлению, ну и, в принципе, по возможностям. Узел подачи воды, опять-таки, выполнен из нержавеечки, вставляется очень легко. Также как и вытаскивается. Капучинатор стандартный, что удобно, и, как всегда, опять-таки выделяю в кофемашинках Делонге, это выбор на капучинаторе плотности пенки. То есть легким движением вы можете выбрать как горячее молоко, так и и мелкозернистую пенку. Также далее находится кнопочка Плин которая подает водичку очищает инжектор, не соприкасаясь с молоком, в принципе, движением руки на протяжении 5 секунд, опять-таки, никаких сложностей. В капучинаторе все сопла двигаются, то есть вы можете ставить под любую чашку до 150 мм, как вам удобно. И, собственно, без проблем одним нажатием приготовить любой напиток, который вы пожелаете. И, собственно, перейдем к внутренностям кофемашинки и ее сердцу в заварочной группе. Заварочная группа Долонги очень компактная, это их патент. Маленькая, не требует никакого хода, никакой смазки, в отличие от всех других конкурентов. Раз в недельку ее нужно доставать и промывать вот эту вот часть под проточной холодной водой. Далее там ничего не сушить, просто струсили и поставили на место. Выполнено все идеально, как вы видите. То есть нет никакой внутренней смазки, потому что это не, в этом нет необходимости. Это удобно и, в принципе, это влияет в первую очередь на вкус кофе. С вами была компания Coffee People, а также суперкомпактная, суперкрасивая Примадонка XS36.365.